есть у тебя наклейка DFM? DFM нету. О, сейчас сольем. Хотел по поводу Audi. Посмотреть себе комплекты от Ригера. Очень красиво они делают на пятерке. Ригер? Да. Ага, сейчас посмотрим. Фирмы тюнинговые, она ответ делает и много еще других прикольных штучек. Спасибо тебе огромное, дружище, вообще молодца, видно, у тебя красивый, но, конечно, следующим шагом я тебе желаю, чтобы ты сделал какой-то тюнинг по двигу, хорошо? По двигу надо искать турбовый. Вот, но я знаю, что ты его нашел, и чтобы в ближайшее время твоя малышка взлетела буквально от скорости. Но, пожалуйста, давай пока-пока. Еще один возьми, мне нравится, такие люди. Письма электронные, когда я буду читать? Двигло. Знаете, когда я говорю такие поставь слова? музло, двигло, ремень. 956-101-2, попробуй, Алексей, еще один звонок.